Безумец. Средь навзничь облетевших зодчеств, в дождях косых, я был свидетель крупных одиночеств, причем своих, и горько плакал, но потом, упрочась в себе, затих. В руках есть мячик, он резинов. Его подбрось, и он летит, пока я рот разинув, стою, небось, вздымая руки, и затем, раскинув их, вижу врозь. Ты спросишь, много ли в том проку? Но света сноп идет сквозь это лыко в строку, а мячик шлеп и катится себе неподалеку, и день усоп. Я приближению ночи радуж совсем строчит, швец травчатый и хор древесных ратуш во мне звучит, и слышу проходящий шепот, брат наш опять мычит. Они прогуливают перед тем, как прилечь себя, а то замедлятся и вперед свой взгляд, как с плеч его долой, по-видимому, верят, что я их речь. И, летя мне вторят птицы, и, вдали, пока к заутренней я им гостинцы крошу земли, а там идут и гасят свет гостинцы. И, ушли.